Кожаные брюки, брошенные в угол. Ничего не видно в этой темноте. Погоди немного, юная подруга. Руки ведь трясутся, и глаза не те. Командир со штурманом ведь предупреждали. И хирург нашептывал, мне пуская кровь. Нынче это самое получится едва ли. Выпитую флягу не наполнить вновь. Кожаные брюки вновь на старом месте. И в стакане челюсть бьется о края. Ты чего пристала, школьница, невеста? Отойди от дедушки, милая моя. Ну что вы радуетесь? Я понял. Все там будем, во-первых.